сегодня собрались для того, чтобы еще раз обратили на нас внимание. Сегодня я должен вам сказать, есть у нас такой Родиус Василий Федорович, он замечательный человек. Я с ним беседовал, все остальное, мы нашли общий язык. Спасибо ему, что он за, не за два дня, как мы договорились, а за полтора дня дал нам свет. И я думаю, что если он еще раз обратит на нас внимание, чтобы линия, которая там идет, ее переключить, и бив у нас две нитки, были... военной администрации и нашим электрикам, які це все робили под обстрелами да. ще. Дуже потом. Очень вам. Значить, это первое. Второе. Мы не должны обойти их стороной и нашего Путина Александра Сергеевича. Он замечательный человек. Он свое слово держит. Он под обстрелами приехал сюда к нам на остров, дал нам и ума, и небольшую, и воду дал, и хлеб привел. И сегодня мы тоже получаем кое-что. Поэтому такого руководителя, как он, я думаю, что дай Бог, чтобы он с нами оставался, а руководил э, областью, вот, городом в том числе, потому что, понятно, то один, тот примерно непонятно, кто у нас, вот, и помогал нам, то, что надо. Значит, мы попросим его, чтобы он тогда нам ну, не пообещал, а сказал, постараюсь сделать магазин. Чтобы овощи, фрукты, да, кое-что. Да, да, мы готовы да, покупать да, там да, все, да, все, за все платить. Да, пусть да, нам да, привозят. Да, Еще мне меня просьба к нему. Я очень прошу Рогудина Александровича Сергеевича, чтобы он хотя бы одну-две маршрутки, небольшие, да, выделил. Да, чтобы да, да, чтобы да, лучше да, переделал и сюда, к нам на остров. Да, пусть да, они будут ходить через час-полтора. Но зато люди будут садиться, приезжать на площадь Карабелла, а дальше присаживаться и ехать по своим лицам. И правильно. тоже нас сюда подвезти. Правильно? Да, правильно. Да. да. А потом постепенно будем решать все вопросы. Значит, Хотя бы два-три раза в неделю. Да. Есть еще нет, в Ростовкоме работает нет, Тарасенко нет, нет. Сергей день, Олегович. Олегович. Это хороший человек, он многим помогает. Вот. И спасибо ему, что он всегда отзывчиво ко всем, ко всем относится. Значит, я много ну, говорить не буду. Вот, я почти все сказал. Если что-то не так, давайте подскажите. Вот, мы общим усилием будем Потому что мне в течение этой недели идут звонки. Я всем отвечаю. Вот, и никого не откидываю. Что мои силы, я разъясняю, что нет, я скажу, что я узнаю и помогу вам. Поэтому, мой ну, и вами, звонки до смеха заходят, вот, что вы там двери закрываете. Я говорю, да, во всех подъездах всего дома. Но свет дали, там у нас идет же это самое, замки. Да, сейчас же да, же Самое. Да, То есть, я правильно говорю? Да, да, да. Вот. Ну, персонально, конечно, за каждой квартирой я не могу следить, даже физически да, не силы. Поэтому мы все дома находимся, мы все за этим следом, чтобы да, да, Ну, чтобы вы знали, что уже пошло маленькое молодежство да, на э, Два дома, дом, один, по-моему, так вчера мне сообщили. Все квартиры обчистили. Но там никто не живет в этих подъездах. Вот в чем дело. Поэтому к полиции какие претензии? Никаких, потому что они тоже... Потому что к ним претензии. Они что в своих силах имеют, приходят дежурят и все остальное. Ну, я думаю, это временное явление, все будет нормально. Так, Виталий, скажи еще пару слов за приключения. Так, це, це все те, що могли зробили. Так, будь ласка, не сваритеся у всіх нерви. Дякую вам велике. Дякую Прокудіну, Дякую Продеусу, Дякую нашим електрикам, які під обстрілами, рискуючи життям, все зробили Ну все. Спасибо, спасибо, спасибо. Спасибо. И за воду. Широковый дом, мимо света. Дякую вам. Благодарим за воду, за подарок. Спасибо всем.